сегодня провели встречу Координационного совета, обсуждали наши дальнейшие действия и планы. И сегодня наши представители президиума, а именно Максим Знак, Мария Колесникова и Павел Латушко, расскажут, о чем, что мы обсуждали, о чем мы договорились, и немножко прокомментируют последнее событие. Маша. Здравствуйте. Большое спасибо, что вы сейчас все здесь. И мы тоже хотели выразить вам в том числе свою солидарность. Мы знаем, как вам тяжело работать в последнее время в Беларуси. Держитесь, мы с вами и с вашими коллегами. Со своей стороны я хочу сказать, что сегодня встреча прошла очень плодотворно. Мы услышали очень много новых идей. Подробнее потом об этом расскажет Максим. Что очень важно, как вы видите, мы находимся сейчас втроем. Светлана Алексеевич нам сегодня пожелала успехов, удачи, извинилась за то, что не смогла с нами присутствовать по состоянию здоровья. Ольга и Сергей, мы ждем, что они освободятся и к нам присоединятся в четверг. Ну, как вы знаете, да, они сейчас находятся в Жодино, мы за них очень переживаем и надеемся, что с ними все в порядке. На сегодняшний день мы знаем, что к ним не допускали адвокатов, это, конечно, нас очень сильно огорчает. И новости про Лилию Власову тоже знаете, и подробнее об этом расскажет Павел Павлович. Еще раз вам большое спасибо и продолжаем. Добрый вечер, шановные сябры. Я хотел бы сделать заяву зварот ад імя Координаційнага совета, что сегодня у 15 гадзін была затрымана Лилия Власова, член президиума Координаційнага совета и заснавальнік одной из первых юридичных кампаний в истории незалежной Беларуси. Яна является так само одним из самых вядомых медиаторов у Беларуси, ведаюць яе па-за межамі нашей краіне. И это такі символизм у двухкосці атрымліваецца. Той человек, тая особа, якая на працягу дзесяцігоддзяў апошніх займалася менавіта тым, каб пабудаваць працэдуры, інстытут медыяцыі ў краіне, каб знаходзіць шляхі выхаду са складаных сітуацый, якія ўзнікаюць паміж юрыдычнымі асобамі, фізічнымі асобамі у рамках дзелавых зносінаў, была затрымана. Мы выказваем, конечно, заклапочанасць у сувязі з затрыманнем чарговага члена Координаційнага совета, менавіта прэзідыума Координаційнага совета, і дадзеныя дзеянні праваахоўчых органаў мы разглядаем як непасрэдны ціск на дзейнасць усяго Координаційнага совета разам з фактамі, якія былі ўжо прыведзены тут сёння, і вы іх ведаеце, затрыманнем і Вольгі Кавальковай, Сергея Дылеўска, а таксама фактам узбуджэння крымінальнай справы по факту стварэння Координаційнага совета. Мы лічым, што дадзеныя дзеянні маюць палітычную матывацыю і маюць на мэце дезарганізаваць дзейнасць Координаційнага совета. Але мы, як бачыце, працягваем сваю працу. Мы сёння правялі чарговае пасяджэнне пашыранага складу Координаційнага совета. Дадзеныя дзеянні, на наш пункт гледжання, з'яўляецца сведчаннем таго, што сапраўды ўлада на сённяшні дзень не зацікаўлена ў тым, каб падтрымліваць дыялог і знайсці выхад з той склаўшейся ўнутрыпалітычнай сітуацыі ўкраіны шляхам перамоваў. Мы патрабуем, каб усе дзеянні, скіраваныя на ціск на членаў Координаційнага совета, быў перапынены, і мы готовы далей працаваць дзеля таго, каб вырашыць тую склаўшуюся сітуацыю шляхам дыялогу. Спадзяемся, што і Лілія Власова хутка будзе вызвалена і супраць яе не будзе ажыццяўляцца ціск. Дякую. Добрый день. Я хочу присоединиться к словам поддержки, прежде всего, Лилии Владимировны. Мы надеемся, что ситуация разрешится, хотя, конечно, видя то, что происходит в последние дни, есть очень серьезная озабоченность по поводу того, что и почему пытаются вменить, потому что мы знаем, что это не дело в рамках вот этого возбужденного Генеральной прокуратуры по статье 361, потому что нас допрашивал Следственный комитет. Это задержание
произведено Департаментом финансовых расследований, то есть очевидно, что это какой-то вопрос, не касающийся деятельности Координационного совета, но мы знаем и уже видим, что есть странная корреляция между политической активностью граждан Республики Беларусь и появлением каких-то составов, в том числе экономических, которые в скором времени начинают расследоваться. Это очень печально, но из более позитивных новостей сегодня действительно у нас произошло заседание здесь основного состава Координационного совета. Мы хотели сверить часы, рассказать, чем мы занимались эти дни, узнать, чем занимались рабочие группы. То есть заседание прошло конструктивно. Мы со своей стороны рассказали о деятельности президиума, ответили на вопросы членов основного состава Координационного совета, услышали, какие рабочие группы, ну, по крайней мере, некоторая часть, которые сделали доклады, что они делают, почему они занимаются, какие гражданские инициативы поддерживаются. И мы увидели, что действительно вот та схема, которая была заложена и которая была обсуждена на первом собрании, она начала работать. То есть, как вы знаете, Координационный совет состоит из, на данный момент, получается, у нас 3 уровня. То есть есть президиум, президиум фактически принимает коллегиальные решения, на основании этих решений дает какие-то комментарии, в том числе общается с прессой. При этом от имени Координационного совета можно говорить только в том случае, если имеется коллегиальное решение, принятое президиумом. В противном случае мы высказываем собственное мнение, каждый из нас. Основной состав избирает президиум, там находится до 70 человек, сейчас немного меньше, потому что кто-то был вынужден уехать, а у нас, исходя из регламента, если покинул территорию Республики Беларусь, то уже членом основного состава не может являться гражданин. Основной состав создает рабочие группы, активно в них участвует, и вот сегодня мы узнали о том, что происходит с точки зрения координации, с точки зрения каких-то инициатив. Эти новости очень порадовали. Думаю, что в ближайшее время они появятся. Каждая рабочая группа может их опубличить, рассказать о своей деятельности, чтобы все действительно восхитились тем, что белорусы делают, ну вот, не сверху вниз, а снизу вверх. Вы видите, как это происходит в последние дни. И еще есть очень важный элемент в Координационном совете в связи с тем, что осуществляется давление после того, как были задержаны Ольга Ковалькова и Сергей Делевский. Мы записали видео, в котором предложили более активно вступать в расширенный состав Координационного совета. И на текущий момент уже более 4100 членов в расширенном составе, и у нас есть еще порядка 10 тысяч необработанных заявок. То есть, безусловно, у нас заявительный принцип, заявки проверяются только с точки зрения того, чтобы они не являлись провокацией, то есть минимальным критерием, чтобы люди соответствовали. Тем не менее, вот 4 тысячи уже на сайте, 10 тысяч подали заявки, и это те люди, которые белорусы, которые подтвердили, что они находятся на территории нашей страны, которые поддерживают резолюцию и регламент Координационного совета, которые готовы публично об этом заявить, и в случае необходимости из них будет сформирован и дополнен состав и основного состава Координационного совета, а потом при необходимости, мы видим, что сейчас у нас вместо 7 членов президиума, тут на конференции 3 присутствуют, при необходимости всегда можно избрать из основного состава совета новый президиум. Однако мы надеемся, что все-таки в ближайшее время мы встретимся здесь с вами все вместе, и наши коллеги Ольга и Сергей присоединятся к нам в четверг, а Лилия Владимировна, надеюсь, присоединится как можно раньше, по возможности, сегодня вечером. Давайте сейчас перейдем к сессии вопросов от журналистов. Прошу только вопрос задавать в микрофон, который будет давать Глеб. У кого есть вопросы? Здравствуйте, в настоящее время Роман Васюкович. Скажите, пожалуйста, вот есть ли у вас план или изменилась ли стратегия действий дальше? Потому что, ну, очевидно, что давление не перестает идти, а на диалог по-прежнему никто не идет. А вчера, насколько я, если я все правильно понял, даже правильно, ну, открыто сказали, что никаких переговоров, я имею в виду помощника Лукашенко, никто не, ну, что в частности с вами, Мария, да, никто не будет говорить. И вот меняется ли как-то действие? И второе,
идут задержания. Очевидно, что давление, ну, говорите, что есть какое-то послабление, нет. Есть ли план действий на дальнейшие задержания, ну, я имею в виду основных ключевых членов президиума? Изменится ли это как-то работу? Как повлияет? Спасибо. Спасибо вам. Значит, первый вопрос про стратегию. Абсолютно очевидно, что та стратегия, которую мы выбрали и которой мы уже следуем несколько месяцев степ-бай-степ, постепенно, и в которой сейчас мы начинаем работать в виде координационного совета, она успешна, потому что еще 2 недели назад действующий президент не собирался слышать даже о том, что возможен какой-то диалог. Сейчас и он сам говорит о диалоге, и вчера даже вышел его представитель и тоже говорит о диалоге. Они уже знают мою фамилию, но еще не готовы к диалогу, но ничего, мы терпеливо можем подождать. И второй момент про то, что сейчас опять поднимаются обсуждения Конституции, референдума, и мы опять-таки считаем, что это именно благодаря нашей стратегии и давлению гражданского общества на эти органы власти. А что касается того, что мы будем делать, я правильно поняла вопрос, если нас всех посадят? Или... Да, очень жизнеутверждающий вопрос. Ситуация такая. Сейчас 9 миллионов белорусов находятся в такой ситуации, что каждого из нас могут посадить в любой момент. И дело в том, что наша победа как раз состоялась в том, что мы поняли, что мы свободные граждане Республики Беларусь. Мы хотим новой жизни, и мы готовы нести ответственность и шаг за шагом приближать эту новую жизнь Беларуси как в будущем, да, как можно быстрее. Мы прекрасно понимаем, у нас нет никаких иллюзий по поводу того, как может вести себя власть, но мы справились со своим страхом и идем дальше. Я надеюсь, я ответила на ваш вопрос. Ну, то есть обратной связи нет было никакой, да, я так понимаю, вот от власти, то есть вот по сигналам на диалог, то есть пока что нет. Но вы в это верите, что она пойдет с вами на диалог, правильно? Вопрос не веры, вопрос то, что как раз обсуждение референдума Конституции и заявление о том, что диалог возможен, но возможно еще не с Колесниковой, это уже те шаги, которые они делают только лишь под давлением. И заявления, в том числе и глав Российской Федерации и Евросоюза, то, что они Координационный совет признают как партнера для переговоров, это тоже очень важный момент. Еще вопросы? Добрый день, Рубцов Кирилл, РИА Новости. Павел, 2 вопроса к вам. Глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров обратился к народу Белоруссии и попросил поддержать действующего президента. Не расценит ли Координационный совет это как давление или, может быть, как, не знаю, какую-то угрозу в каком-то случае? И второй вопрос. Прокомментируйте, пожалуйста, отставку посла Пустового. Спасибо. Мне тяжело комментировать заявление главы Чеченской Республики. Мне кажется, это внутриполитический вопрос Российской Федерации. Да? Это руководитель одного из субъектов Федерации. Что касательно отставки посла Пустового, да, действительно, я только что получил сам эту информацию. Мы знаем о том, что ранее он высказал в определенной сдержанной форме, но все-таки в дипломатической форме высказал свое несогласие с актами насилия, которые осуществлялись в отношении задержанных граждан Беларуси. И я предполагаю, я могу только предполагать, я не знаю, что это могло повлечь действия, связанные с тем, что с ним был расторгнут контракт, и он был освобожден от должности посла. Но, наверное, МИД Беларуси сделает на этот счет официальное заявление. Вот здесь спрашивали вопрос о стратегии. Мне кажется, что если такая стратегия, я, может быть, попробую от обратного рассказать. Складывается очень серьезное убеждение и уверенность в том, что сама власть на сегодняшний день пишет сценарий наиболее, так скажем, негативного развития всей ситуации. Посмотрим на 3 базовых элемента. Внутриполитическая ситуация, глубокий внутриполитический кризис, который можно разрешить путем диалога. Власть говорит, мы на диалог не согласны, потому что на сегодняшний день это пока только декларации, реальных действий нет. И если они будут, то мы предполагаем, что это будет псевдодиалог, который мы уже проходили в нашей истории. Если мы говорим про внешнеполитический фактор, Беларусь фактически дезавуирована как международный партнер на мировой арене, за исключением только ряда государств. То есть на сегодняшний день
слову представителей Беларуси не будут верить ни в Европейском Союзе, ни в странах, которые присоединялись к заявлениям Европейского Союза, а также в ряде других государств мира. Это повлечет вопросы договороспособности Беларуси. То есть я не говорю о том, что можно говорить о том, что те соглашения, которые были подписаны ранее, не будут действовать. Мы говорим о возможности заключения новых соглашений в интересах Беларуси. Второй фактор, третий фактор, прошу прощения, это экономический фактор. Мы де-факто уже должны это утверждать, находимся в серьезном экономическом кризисе. И при этом мой анализ состава действующего правительства, при всем уважении к коллегам моим бывшим, с некоторыми я не работал, показывает, что сегодня правительство не в состоянии предложить антикризисный план выхода из сложившейся ситуации. И даже если такой антикризисный план появится, он должен быть построен на тех принципах и элементах, которые не соответствуют общей стратегии власти. Если этот план появится, то он, скорее всего, будет непопулярным среди белорусов, потому что это, скорее всего, будет связано с тем, что нужно будет ограничить расходы бюджета по различным программам, по другим социальным задачам. Это реальность, я не планирую тут каких-то действий в этом плане, мы должны это принимать как факт. Если говорить о том, что Российская Федерация может оказать помощь, да, действительно, для того, чтобы избежать дефолта экономики Беларуси, наверное, Россия может оказать это содействие, но это практически никоим образом не скажется на достаточно плачевном состоянии финансовом каждой из белорусских семей. То есть в целом страна может избежать дефолта или какого-то серьезного экономического потрясения при поддержке Российской Федерации, кредитных ресурсов очередных, которые нас будут ставить, увеличивать наши долги. Но это не решит проблему каждого конкретного белоруса. Поэтому на сегодняшний день 3 системные проблемы. И этот сценарий сегодня пишет сама же власть. Мы говорим о том, что нужно начинать диалог, нужно находить выход, когда будет общественное согласие на то, чтобы выйти из политического кризиса, потрясений, связанных с этим информационно-общественного плана, и, соответственно, это не будет способствовать дальнейшему углублению экономического кризиса, и будет достигнуто общее согласие по выходу из этой ситуации. Но власть от этого отказывается, то есть она категорически занимает другую точку зрения. Поэтому на сегодняшний день, мне кажется, назрел вопрос создания общественного движения на базе Координационного совета. Очень часто ставится вопрос о легитимности Координационного совета как института. Наверное, мы уже начинать должны думать о создании общественного движения, соответствующим образом оформленного, зарегистрированного, в который могли бы войти представители различных слоев общества, социальных групп, максимального количества и числа участников, чтобы показать власти, продемонстрировать власти, что есть субъект для переговоров. Нам постоянно говорят, вы нелегитимны, вы не представляете никого, вы представляете толпу. Вы представляете маргиналов, наркоманов, ну вы даже видели флешмобы различные на акциях, когда люди на это и каким образом реагируют. Так вот, нужно показать, что действительно это юридически оформленная сила. Мы отдаем себе отчет, что, конечно, власть делает все, чтобы эта общественная организация не была зарегистрирована. Но это будет опять отказ от диалога, и это будет очередной шаг для углубления кризиса. То есть все посылы, начиная от, извините, я вспомню опять Лилию Власову, от частного, но очень важного, медиатор по профессии, один из лучших медиаторов в нашей стране задерживается по уголовному делу, чтобы не участвовать в этом процессе, до глобального, что касается уже всех нас. Внутриполитический кризис, внешнеполитическое дезавуирование нас как партнера. И третье – это вопрос экономического кризиса. Вот 3 составляющих, 3 элемента. Ну и я думаю, проецирование этого всего мы должны осуществлять те действия, которые осуществляли, давать им большую системность, большую оперативность. И мы убеждены в том, что другого выхода нет, что власть
будет вынуждена прийти к согласию с большинством общества. А мнение большинства общества вы прекрасно знаете. То, что оно требует и на чем настаивает. Добрый день, Ольга Быковська, Білопан. Скажіть, калі ласка, сьогодні відбулася ситуація з Кондрусевичем, якого не пустили в Білорусь. Прокоментуйте, калі ласка, як ви це бачите, і якою може бути вийście, які підстави для цього? Ну, конечно, мы с великой заклопоченностью спраняли информацию об том, что митрополит, архиепископ, арцибискуп Тадеуш Кондрусевич не был упущен на территорию Беларуси. Я православный по веровызнанию, але переконаний, что подобный факт не может заставить обыяковым усіх христиан нашей краины и представников разных конфессий у Беларуси. Мы спадзяемся, што вельмі хутка гэтая сітуацыя будзе высветлена і ў кантэксце толькі адным, што грамадзянін Беларусі мае права уехаць у дзяржаву свайго грамадзянства. Hello, Jonah Fisher from the BBC. Just have a couple of questions. Firstly, in terms of having talks with the government, do you have preconditions? Would you be willing to talk if it was very narrow in terms of just talking about changes to the constitution, or do fresh elections have to be a possibility if you are going to engage in talks with the government? And the second question is, what role is Svetlana Tikhanovskaya playing in your meetings? Is she calling in? Is she chairing the meeting remotely? Okay, so the first question was about the dialogue and what do we consider as a dialogue. I would like to stress that the demands which are stated in the resolution are not conditions in terms that they are negotiable. It's the conditions which are, to our concern, have to be fulfilled in order to restore the stability in the society. It means that we cannot discuss whether or not we have to release political prisoners, or whether or not we have to punish the criminals who tortured people. It's unconditional. But of course, in the situation when there is no dialogue whatsoever, we will participate in any kind of positive dialogue, including possible discussion of the constitutional reform. But we are afraid that it will be a change of matter, and it will not be actual dialogue and real dialogue. So we will be persistent, and we will be calling for a real dialogue between officials and between Belarusian society. That was question number one. What concerns Svetlana Tikhanovskaya? Svetlana Tikhanovskaya is a candidate who is greatly supported by all the voters, and we all know the results of the election. She is not in the Coordination Council. She just called it, and it was granted that Coordination Council will be in no way guided or ruled by Svetlana Tikhanovskaya. So Coordination Council is totally independent organization. It doesn't seize political power. It doesn't give any promises concerning anything except for trying to express the opinion of the society. And that's why Svetlana Tikhanovskaya is perfectly well doing in expressing her own opinion and making her own statements. We have a smaller role. We're just trying to resolve the crisis here with the means which we have here. Can I just follow up on the first question? Has there been any approach for some sort of discussion to take place from the president or people around the president to try and initiate any sort of dialogue with your coordination council? There was no direct contact with us, but it's constantly repeated that there will be some kind of dialogue, some kind of constitutional reform, and representatives of labor collectives and of some students will be called for this dialogue.
Агентство Рейтер, Андрей Маховский. Скажите, пожалуйста, вы рассматриваете вариант вот этой конституционной реформы, о которой говорит Лукашенко, как один из вариантов разрешения кризиса? Ну, вы говорили, что можно говорить о конституционной реформе. То есть это может быть вариантом разрешения кризиса? Ну, я фактически только что отвечал на этот же вопрос, немножко другими словами отвечу. То есть те условия, которые сейчас сформулированы в резолюции, те требования, это требования консолидированные, которые выражает белорусское общество. И конституционная реформа, если воспринимать ее как инструмент разрешения кризиса, она должна одновременно сопровождаться решением других вопросов. То есть политзаключенные не снимаются с повестки дня, наказание за то, что произошло с точки зрения насилия, пыток, не снимается с повестки дня. Что касается проведения новых выборов, ну, в теории конституционная реформа может позволить гарантировать белорусскому обществу то, что выборы действительно будут честными и то, что народ будет избирать своих представителей. Напрямую это не вытекает из проведения конституционной реформы. Я просто, может быть, плохо сформулировал. Я имел в виду вариант, когда Лукашенко проводит конституционную реформу, о которой он сейчас говорит. Этот вариант может рассматриваться как способ решения кризиса? Мы не знаем, о какой реформе вообще идет речь, а речь о ней идет с 2016 года. Сегодня была информация, что уже есть третий вариант Конституции. Если будет показан, какой вариант Конституции планируется принять, то можно обсуждать, какие проблемы он может решить. Но, скорее всего, это будет не та конституционная реформа, о которой говорили кандидаты в президенты во время кампании. Еще вопросы? Артем Мартынович, Белопан. Нейк прэс-сакратар Владимира Путина Пескоў казаў пра каардынацыйную раду, але гэта было досыць даўно. Пасля гэтага часу, можа, былі нейкія спробы кантакту з вами з боку Расіі, і як вы думаеце, ці могуць гэтыя спробы нешта прынесці? І другое пытанне пра рэгіёны. Усё часцей я чую пра тое, што там таксама ёсць сябры каардынацыйнай рады, але, можа быць, і ёсць нейкая структурная сетка арганізацыйная, якая таксама працуе ў рэгіёнах. Дзякуй. Что тычыцца першай часткі вашага пытання, першага пытання, я хацеў бы сказаць, што кантактаў такіх на пазнейшым этапе не было. Зразумела, што мы прадпрымалі спробы дзеля таго, каб наладзіць кантакты з пасольствам Расіі і не толькі. Вы бачылі і чулі тыя заявы, якія былі зроблены прэс-сакратаром Крамля. Ну, гэта было важна на той момант, але пазней у пятніцу мы пачулі тое, што пачулі з вами. Да? Так што на сённяшні дзень мы знаходзімся ў статус-кво таго, што было зроблена ў заявах прэзідэнта Расійскай Федэрацыі. Ўсё ж такі, калі ацэньваць, для мяне, як для дыпламата, незразумелая гэтая пазіцыя Расіі, бо калі паглядзець на ў дальнабачнай перспектыве, у сярэднебачнай перспектыве, то гэта не адпавядае інтарэсам Расійскай Федэрацыі. Фактычна, мы разумеем, што гэта ўнутрапалітычнае пытанне, якое зараз вырашаецца ў нашай краіне, але ўсе, ну, шмат хто з беларусаў глядзеў у бок усходу і чакаў, ці будзе нейкая рэакцыя з боку Крамля, ці будзе нейкая рэакцыя з боку Расіі ў падтрымку менавіта гэтага грамадскага руху. Такая рэакцыя ёсць, падтрымкі няма. Гэта адназначна. З пункту гледжання перспектыў, гэта аналітыкі расійскія, я думаю, зрабілі памылковую выснову, таму што гэта стварае сітуацыю, калі аўтарытэт кіраўніцтва Расіі паменшыўся, ён панізіўся, значна панізіўся сярод беларускага грамадства. А мне падаецца, што ўсё ж такі гэта таксама не адпавядае інтарэсам Расіі. Ці адпавядае гэта інтарэсам Беларусі, ну гэта ўжо іншае пытанне, але то, што гэта не адпавядае інтарэсам Расіі, гэта так. Змены будуць, і яны будуць напэўны. Вось калі яны адбудзецца, будзе таксама пытанне, якім чынам ставіліся улады Расійскай Федэрацыі да сённяшняга вялікага, велізарнага грамадскага руху і да таго, што людзі не гатовы далей мірыцца з гэтай сітуацыяй, якая ёсць у нашай краіне. Дякую, колеги. Давайте апошнее питание. Про регион, так. Повторите, пожалуйста, вопрос. Это был один из вопросов, который мы сегодня обсуждали на Координационном совете. Действительно, там создаются группы людей,
которые выступают с разными инициативами, и даже есть уже успешные примеры того, как эти координационные советы, условно, да, в городах встречаются с представителями властей. И мы считаем, что это тоже очень важный шаг, и мы, конечно, это очень сильно поддерживаем. И в том числе призываем вот эти успешные кейсы, про них рассказывать и делиться опытом, может быть, с другими регионами, где еще диалог не налажен. Дякую. Давайте апошняе пытанне, калі яшчэ ёсць. Добра, калі пытання няма, тады дзякую, што прыйшлі сёння да нас. Сачыце за нашымі навінамі і добрага ўсім вечара. Да. Спасибо большое, хорошего вечера, до свидания.